Ассаламу алейкум, всем добра. Сегодня у нас Газел Бизнес 2012 года. Собол. Машина в отличном состоянии. Никаких дополнительных вложений не требует. Газ вписан в ПТС. Установлен хорошая резина недавно. Кабина без единого жучка. Состояние хорошее. Фургон не течет. Тоже без единого жучка. В хорошем состоянии. Вот, пожалуйста. Номера можете пробить по базе. Все номера считаются, с документами никаких проблем нет. Можем поехать, поставить на учет. После того рассчитаемся. Состояние салона хорошее. Кожаный салон, чистый, ухоженный. Пожалуйста. Звоните. Будем рады.